Мужики, я столкнулся с такой проблемой на своем G4, что вот такой вот звук у меня появляется, когда я езжу по ямкам. Слышите, как скрипит? И не могу понять, в чем проблема. Подскажите, пожалуйста, в комментариях, что это может быть. Ну, визуально он идет в районе амортизатора, вот здесь сверху, либо отсюда. И мне больше всего кажется, что он вроде сверху аморта, вот где идет, вот здесь вот винт вставляется в аморт, оттуда, мне кажется. Подгуливает.